Всем привет, всем доброе утро. Видите, как мы спим? Лежит балдеет. Наглый пес. Пашка на работе. Ой. Дед где-то там в теплице что-то делает. Лежим, балдеем. Спит. Второй тоже рядом со мной спал, убежал. Ребенку хорошо, хрен разбудишь. Ой, мама трогает. И. Шпит, храпит. Ладно, ребят, не будем его мешать быстрых, да? Надо идти завтрак готовить. Ладно, увидимся попозже. Сели завтракать. Посмотрите на этого буржуя. Батон с паштетом, с маслом, еще и с колбасой. Кисель пьет из трубочки. Да потому что из трубочки пьешь, поэтому я ошпарила. Ладно, всем приятного аппетита. Это такой наш завтрак. Угадайте, зачем мы здесь? Короче, съездили в магазин за продуктами и приехали. У нас Пашка сегодня возле дома косит. Вот, везем ему газировку. Я буду Попросил. Я опять буду кататься, да, мама? Вон он далеко. А. Надо было тут купить. А не там. Сейчас мы ему позвоним и спросим. Где он? Самолеты летают так низко. Вон А вон он стоит, но эти, видимо, опять за ним не успевают собирать. Тут горох есть, можно пойти пособирать. Ну не трогай гусеницу руками. Мариш. Да, гусеница. Сейчас. Вон, видите, на поле стоят. Где мой? Вон там где-то. Я уже видел, он только большую толстую. Вот такого размера. Такую. Вот он стоит. Вам его не видно. Так, давайте позвоним ему. От него этот день. Если кто-то сомневался, у нас прибираются все. Работают все. Ариша сейчас пойдет пропылесосит. А это что за пакет валяется? Там посмотри, пожалуйста. Полиночка полы моет. Молодец какая. Помощница у мамы. Да? Губки надула, губюшки свои. Дед мух бьет. А у деда тоже протеран? Что? И вон там тоже под барной стойкой. Ему это не с коридора, а оттуда сначала. Большая. Оттуда и в коридор грязь-то несут. Все, иди пылесось там. Катись давай отсюда. Пылесос больше ее. Арин, вот и специально. Что она тебя? Иди давай. Что она тебя, да? Ух, она тебя. Вон за пылесос, стой. Вот за пылесос. А ты пылесосишь? Нет, там надо пылесосить. На веранде. Ну, сейчас подерутся. Тебе может укоротить немножко ручку? А то она выше тебя.
Делаем пиццу. Мы, как всегда, делаем все вместе. Ой, Полиночка тоже помогает. Так что у нас все делают. Ну, кроме Арины, та только ходит, мешает. И жрет, и жрет. Вы мне скажите, в чем помочь? В твоем случае лучше жри. А как вы Мама! Ой, вы это, блин, она не делает, она выключит, да. Нет, Стой, не надо выключать. собакам еще варим параллельно. Вот у меня есть. Давай кетчуп. А я смею. Это кому? Ты байку дать? Это тебе. Да я не просто скажу, кому дать. Дай или байку. Дай тебе это. Не больше. Что он играет? Ну что, пицца, которую Паша будет есть, тоже уже готова. Сейчас мы ее осталось только выпечь. Она без огурцов. Наша пиццулечка выпекается, которая с огурчиками. Рецепт которой будет у вас. Сейчас еще арбузик порежем. Это все сейчас уберу, помою. Вкусно будет нам. Наелись, вышли, а у нас походу опять дождь будет. Скажи всем привет, Паш. Вот там, видите, чистенько облака, а здесь прям ветрище поднялся. Опять идет туча. Нехорошая, дождливая, наверное. Ладно, сейчас машину надо загнать. Бабе Ленину. Уточки гуляют. Сегодня целый день у нас уточки гуляют. Им там хорошо. Травка, жучочки. Сейчас загонять их будем, а то дождь начнется. Кто побежит за ними смотреть? Вот так у нас дождик моросит. Все-таки пошел проказник. Машину загнали. Не видно на стеклах. Ну, такой нормально моросить начал. Ну, сейчас покажу на бочке моросит дождик как. Все, вовремя ковры все убрали. Ладно, дождик тоже по сути хорошо. Всем пока-пока, ребят.